Сегодня 24 декабря. День рождения, кстати, якутской первой балерины. Вот. Ну, считай, Отмечаем. И мы сегодня решили снимать влог. Да. Жизнь на правде. Что-то красивое. Он был аниматором сегодня. И я был аниматором. Вот у нас единственный, кто новогодние эти соблюдает. Красиво. Это вот Сережа. Ну вот у него красиво. Только подарков сделал. Купи. Я две. Я сегодня... Какие смешные шорты. Ну крутые. Знаете, что хочется посмотреть? Я не понимаю. Сейчас. Это еще утюг. Нет желания? Не вот это половина? Задняя первая. Да. Вот это не он, Я не так запаковал. Это спина, а это лицо, блядь. А вот так делаю быстро. Мои глаза видно? Глазы? Давай, глазы. Ты глаза? Никогда не видно. Каждая наша победа – это движение к победе. Ем, ну сука, вырез, ты снимаешь. Это влог? У кого-то там происходит обычная бытовуха, экзамены, сессия. У Сережи. Ну что такое? Знаешь что? Что каждый раз, когда пью из этой кружки, я губами касаюсь Джаспера. Это гениально. Это просто лучшее местонахождение его, где можно быть вообще так. Может, мини такой распечатать вставить? Оценка камина? Почему у камина не было оценки в видео? Оценка видео камина 400. 400 из 10 оценка. 10. Оценка, да. Не иначе. Вообще-то это написано, что это cozy fireplace. Cozy, если что. Не абы какой, а cozy. Yeah. О май гад. Мама. Ну, оно. Оно. New. Yeah. Я. Вау! Майкл, елка? Майк. И Миша. Мне не хотят картинки переодеваться. Нет, не готово. Алло! Айфоны! Апплы! Блядь! Белла? Открытки шикарные у меня будут на Новый год. Я просто... Эй! Чёрт. Welcome back to school. I have my printer. Я не могу рассказывать без чуда музыки. Почему? Я, кстати, я сейчас не слышу, что ты говоришь, я слышу только музыку. Так, блядь, ты подключилась к музыке, потому что на компьютере. Пиздец, блядь. Нихау. Играем, ребята. Да, немножко желтенький котик, и что? Ай-яй-яй. Питер.
Вау, уже подарки твои, блин, красивые. Вот такие вот картиночки, тут открыточки. Хороший спектакль был? Да, очень хороший спектакль был у меня сегодня. «Щелкунчик». Первый в этом сезоне. Угу. Танцевал в Доме офицеров. Молодец. Мы еще хотели отменить вариации, но худрук переубедил, сказал, что... Попиздел ладошкой. Фу! Паш. Попала на Мерседес. Вот это вот мне понравилось. It's the most wonderful time. This musical have a brilliant choreography, melodic vocal parts, and chic costumes. Yeah, that's me. Oh. The most wonderful time. It's the most wonderful time. Да-да-да-да-да-да. Хореографию помнишь это? Я такой, вот так вот отхожу, такой, нет. Антон Сергеевич, косички. Пердоза. Нет. Но только литературными словами. В рифму на слово зима. Зима? Сердце. Я вот так в тени, как будто бы просто куча волос на голове. Не видно. Это кудри, а как будто просто кусок волос. Мы рок-звезды. Мы сегодня снова рок. Мы станцевали последний номер в году 2023. Кусочки этого танца сейчас. Это же последний день. Это наш последний вечер в 23-м году уходящем. Я настолько люблю эти вечера, что я помню каждый вечер. Выступает. Проблема трудная, планета вертится, круглая, круглая. Летит планета. Да, блядь! Не найдут. Никогда. Уже недолго. Скоро будет йога. Тут надо хлопушку. Реально. Вот такую. Привет с Новым годом! Приходит Новый год к нам. И можно свободно зажигать чего угодно. Подарки достает из рюкзака. Эй, Дед Мороз, приходи, тебя заждались. Дед Мороз! Дед Мороз! Новый год нам мчится.